К вам сегодня приехали мы в гости с этой замечательной выставкой, и наш ансамбль Национальный оркестр Мурманск в малом составе, и мы исполняем и традиционные песни, старинные многоголосные, и наигрыши старинные многоголосные, а также мы делаем различные эксперименты, проекты с современными обработками и аранжировками, и которыми занимается наш композитор национальный, это Юрий Александрович Буянский. Эту выставку, начинаем вот это выступление свое с таких немного традиционных наигрышей и песен, вот. А вторую часть выступления потом, после того, как вы поговорите об интересных вещах, вот, мы покажем вам что-то более современное. Вот. И сейчас что мы об этом мы еще споем. Да? Благословен. Андрей. Мне там удобно. Нет, чтобы не было удобно. Так, его начали, да? Благо пожелания. Переводится по частям Божье благословение, и мы обычно, как говорим, что мы желаем счастья, здоровья вам, а вы желаете нам, то есть мы обмениваемся такой энергетикой положительной, заряжаем вас своей, и получаем от вас. Сейчас мы споем макшанскую песню, вы знаете, да, Ерзи Мокши. У нас два основных языковые группы нашего народа, и у нас очень много многоголосных песен, очень старых, красивых, и смысл у них разный, и праздники разные, такие же, как у всех народов России.
Вот. И также, ну, то есть календарные бывают, и рекрутские бывают, о том, как в армию на 25 лет забирали, песни эти довольно тяжелые, грустные. Вот. И шутливые, озорные, различные, заклички солнца, заклички дождя. Вот очень много песен о женщинах. И песни тоже разного характера. Где-то горюют, где-то веселятся. И сейчас одну из таких мы споем, песня, в ней говорится о том, что молодая девушка плачет, горюет, переживает, ее подружка спрашивает, что с тобой случилось, что произошло. Она говорит, муж говорит, мой пришел домой, там, ну, с работы, откуда-то, работал в поле, сходил в баню, вымылся, нарядился, говорит, все, за собой так, ну, привел себя, как говорится, в порядок, и куда-то ушел, говорит, гулять. А я хочу, говорит, тоже сейчас нарядиться, накраситься и пойти его искать. Да. Я не знаю, там ответствует или как. Мужики гуляют как-то. Наверное, думают, эти женщина уходит, переживает. Сейчас, может, какие времена. По 200 даже куплетов бывает. И когда фольклор, мы ведь заметили, да, мы спели, ну, 4-5 куплетов, потому что мы сможем и себя утомить, и вас. Вот. И даже когда фольклор собирали, и когда говорят, ну, что отец у меня, когда собирал фольклор, он говорил, а что там дальше-то? Смысл-то не закончился же песня-то. А говорит, сынок, если ты, говорит, какой деловой, если я, говорит, до конца песню допою, я уже умру. Физически нереально, да, 200 куплетов спеть. Вот. Ну, это такая немножко шуточка. Также на территории Ирзяны, Макшан пелись русские народные песни. Сейчас мы одну из таких вот споем, она рекрутская. Вот. Потому что нас иногда спрашивают, а вы почему русские не поете? Почему мы поем? Ну, вы сами ведь русские песни можете петь. Вот. Ну, иногда нас просят, вот, и мы парочку выучили лет 20 назад. Вот, и а сейчас вот, ну, надо же людям тоже показывать, что мы тоже можем русские народные песни спеть. Причем именно в такой манере, в которой вот исполняли у нас на нашей вот территории, скажем так.
выступил и будет еще выступать национальный оркестр «Морден». Аплодисменты! Добрый день, дорогие друзья и уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас в картинной галерее Сасовского краеведческого музея. И сейчас ответный музыкальный привет от вокальной группы народного коллектива Рязанской области ансамбля «Звонница», город Сашево. И детство манит ярким маячком, и память вновь, как пленка лет старинная, нас возвращает в сердце мочи дом. Наше поле, луга и лес, принакрытые сереньким ситцем этих северных бедных небес. Где ты, отчий дом, гревший спину под бугром, синий-синий мой цвет.
Сасовский, Рязанский, Есенинский край принимает гостей из Мордовии, земли, которую воспел в своих песнях замечательный композитор, наш земляк, заслуженный деятель искусства России и Мордовии Александр Петрович Аверкин. Из интервью с композитором Александром Аверкиным журналиста Мордовского радио и телевидения Александра Киселева, 1978 год. Внимание на экран. Бывать я всегда с любовью отношусь к земле мордовской. Часто бывал здесь, а однажды вот с министром культуры Мордовской ССР мы побывали, значит, в Темникове и еще в нескольких районах. Родились песни на стихи местных поэтов, на стихи. Природа. Это самое дорогое, что есть на нашей планете Земля. Окружающий нас мир очень богат и разнообразен. Любой любознательный человек пытается узнать о нем как можно больше. «Окно в природу» – выставка с таким названием, организованная Мордовским государственным природным заповедником имени Смедовича и фондом «Открытая Мордовия». Сегодня открывается для посетителей в нашем городе. Разрешите поприветствовать всех тех, кто пришел на эту встречу. Я надеюсь, что это не просто событие в истории нашего города, но это запомнится нам надолго, потому что в течение месяца мы соприкасаться будем с прекрасным. Это и художники, это фотографии, это музыка, песни, стихи. Поэтому вот я обращаюсь к Павлу Ивановичу, который руководитель этого проекта. Прекрасно, что музей заповедник сделал такой проект. Я думаю, что не только в течение месяца мы будем видеть вот это прекрасное, но от имени администрации города я приглашаю их на Всероссийский фестиваль народного творчества, который, надеюсь, они примут это приглашение. И вот замечательных артистов, которые с музея-заповедника приехали, мы выражаем им благодарственное письмо Национальному оркестру «Морданс», художественному руководителю Юрию Александровичу, который перед нами был, и приглашаем на этот фестиваль, где их увидит, наверное, более 10 тысяч зрителей одновременно. Я так думаю, что это будет приятно и полезно и нашему городу, и им, потому что вы сами видите, как близко они от нас расположены, как, наверное, редко мы встречаемся и общаемся, а общение в наше время очень дорого. Поэтому вот Константину Павловичу Ивановичу, извините, благодарственное письмо я вручаю, потому что вот Юрий Александрович, а от имени нашего города, наверное, отдадим на память книгу, чтобы они не забыли об этой встрече и о тех встречах, которые, я так думаю, состоятся. Наш музей, я так думаю, предложит ему еще интересные проекты, чтобы мы с именем Аверкина, с именем Нойко Прибоя, который находится на границе с Мордовией, наверное, смогли к ним приехать. Да? И показать свое творчество. Вот Спасибо. Вам, да, спасибо. И пожелаем, конечно, Экспозиция мобильной выставки состоит из 3 разделов: картины художников-пейзажистов, работы фотографов, фотоснимки, полученные с помощью фотоловушек, установленных на территории Мордовского заповедника, и коллекции насекомых, обитающих не только у нас, но и в разных тропических странах мира. Среди них такие широко известные насекомые, как кузнечики, саранча и сверчки, а также насекомые из отряда с интригующим названием привидениевые. Крупные дневные бабочки-парусники – одни из самых крупных бабочек мира павлиноглазки, размах крыльев которых составляет 14 сантиметров. Бабочка в искусстве слово – это живой, земной, конкретный образ и одновременно символ и мифологическое существо. С глубокой древности бабочки восхищали людей необычностью краски, удивительными процессами трансформации. Немало легенд посвящено бабочкам. В Польше, например, родители запрещают убивать бабочек. А вдруг это умерший дух, прилетевший посмотреть, как мы тут живем? Болгары просьбу о дожде передают через бабочку, а в Бразилии танцем бабочек открываются балы и торжественные мероприятия. Ну а в русской поэзии
Бабочка – символ свободы, любви и надежды, символ бессмертия и духовного совершенства. Примечательно, что художники и фотографы создавали свои работы во время пленэров, проходивших на территории заповедника. Работая на свежем воздухе, художники живо и полно смогли передать особенности естественного освещения и световоздушную среду, а через фотообъектив гостям выставки откроется удивительный мир русской природы, который порой остается незамеченным. Снимки животных, полученные с помощью фотоловушек, отдельная гордость мордовского заповедника. Каждая работа – это диалог двух волшебников, художника и зрителя, в котором ожила богатая гамма настроений и переживаний. А работа фотографов и фотоснимки позволит каждому взглянуть на окружающий мир в необычном ракурсе, под новым углом, помогут проникнуться красотой и еще серьезнее задуматься о назначении человека в этом удивительном мире. И сейчас я хочу представить наших гостей из Мордовии. Константин Иванович Шапкарин, организатор выставки, исполнительный директор фонда «Открытая Мордовия», саранский издатель, кандидат исторических наук. Константин Иванович, вам аплодисменты и слово. Здравствуйте, дорогие жители Сасова, Сасовского района. Мне очень приятно, что мы наконец-то к вам доехали, потому что путь у нас был не близкий. Мы ехали с утра сегодня, с 8 часов. И нам показалось, что мы не зря сюда приехали. По крайней мере, я могу точно сказать, что вот сегодняшняя встреча, она открыла для меня, как для историка, очень интересные вещи. Вот, допустим, ваш Аверкин, оказывается, все самые интересные песни, которые я с детства знаю, как житель Саранска, оказывается, он их сочинил. И это очень приятно. Почему? Потому что мы гордимся тем, что у нас общий земляк почти мой Григорий. Всегда в наших учебниках он был написан как писатель Мордовского края, хотя на самом деле жил у вас и уроженец вашего района. Тем не менее, нам очень приятно, что вот эти километры мы доехали не зря. Вот, кстати, вот эта музыка часто сопровождала наши поезда, которые ходили в Москву. Это вот такая на вокзале, как обычно бывает, включает музыку под уходящий поезд или под приходящий. Вот Саранск-Москва или Москва-Саранск, 41 или 42 поезд всегда встречался. Вот я буду знать, что Аверкин приложил непосредственно к этому часть и свои труды. Мы вам привезли необычную выставку. Почему необычную? Потому что ее создавал заповедник специально для таких передвижных выставок. Она уже по счету, я запутался, либо 11 либо 12 -я. Мы были в Касимове, были в Кадаме, были в Нижегородской, Пензенской, Ульяновской области, в Чувашии, в городе Алатыре. Доезжали до Корсуна, Ульяновской области. Ну и, конечно, все районы музея нашей республики видели. Вот, наконец-то, мы привезли ее к вам. После вас мы поедем уже в Арзамас. Поэтому, в любом случае, вот этот месяц используйте этот шанс. Почему? Потому что выставка, на самом деле, уникальна. Ни один заповедник такими вещами в России, наверное, не занимается. Во-первых, пленэры. Все знаете, что это такое. Это по-французски открытый воздух. То есть люди не фотографию берут, а берут варежки, перчатки, если это холодно зимой, или зонтик, если это осень, и на открытом воздухе, на пленэре делают эти работы. Художники разные. Есть художники мордовские, ну, с татарскими, например, корнями, отец и сын Ямбушевы. Есть пензенские, есть нижегородские художники. И вы сами видите, сами догадаетесь, сейчас, если посмотрите на картины, что они созданы не в один момент. Почему? Потому что они разные. И зимние есть, и летние. Мы их приглашали в заповедник несколько лет. Они работали несколько сезонов. И после них осталась такая коллекция картин. Потому что по условиям пленэра, есть такое выражение, мы вас кормим и приглашаем, а вы нам одну картину должны заповедник передать. И вот такая коллекция она у нас получилась в заповеднике. И она уже больше 40 работ. Это, вы видите, и кордоны, и банька, есть поле соседнее, потому что граничит с местным сельхозпредприятием заповедник. Есть замечательный Синоксарский монастырь вот здесь, например, да? Это как раз то, что, чем известен наш край, Темниковский, Мордовский. Там находится могила святого праведного воина Федора Ушакова, адмирала флота российского, вы знаете, да?
Вот есть здесь картины, которые показывают и красоту природы, ну и может быть, даже то, как человек к ней относится. Вы помните, что в прошлом году был год экологии. Это не значит, что в этом году можно идти в лес, по дрова, мусорить, потому что год кончился экологией, но на самом деле не так. Надо любить природу всегда. И вот заповедник наш, Мордовский, как и ваш, кстати, Перевский и Тиравский заповедник в Рязанской области, создан 80 лет назад. В 1936 году советская власть решила, что надо создать такие охранные зоны. Заповедник был создан и получил свое имя Петра Гермогеновича Смедовича, одного из организаторов природоохранного дела. До сих пор его носят. Но в прошлом году, вернее, в 17-м, уже прошлый год, он объединился с национальным парком Смольный. И теперь у нас получается два заповедника. То есть в одном учреждении два природных охранных объекта. Это национальный парк, он от Саранска на 90 километров, даже ближе, на 60. А вот наш заповедник, он на 160-200 километров от Саранска находится. Если вот вы посмотрите, там два логотипа. Заповедная Мордовия теперь называется, это объединенное учреждение. Первый, левый, это рысь, это символ мордовского заповедника, а глухарь это национальный парк Смольный. Вот, милости прошу, потому что через Кадом, если ехать, то по большому счету 2,5 часа, и вы в Мордовии, в мордовском заповеднике. Темников террен граничит, Барашево. Там прекрасно, я считаю, как много раз побывавший и в заповеднике, и в других заповедниках, организованы условия для организованных и добрых групп, сражающих познакомиться с заповедной территорией. Почему? Вы, наверное, знаете, что заповедники, главная их функция – это природоохранная, потом научная и просветительская. Вот охранная функция, собственно, для чего создан был заповедник 80 лет назад, для того, чтобы никакая хозяйственная деятельность человека там не велась вообще. Многие думают, что заповедники, понятно, нельзя браконьерить, нельзя ходить с топором и рубить деревья, но на самом деле многие заблуждаются, потому что там иногда собирают траву лекарственную, кто-то ходит с удочкой. Даже такие вещи, как сбор грибов, на территории заповедника запрещен. Поэтому, если вы туда приезжаете в составе экскурсии, то вас специально об этом предупреждают. Более того, созданы специальные условия, как экотропы, с которых вот километр вокруг заповедника, вокруг поселка Пушта, где находится администрация заповедника, есть охранная тропа, экологическая тропа, мордовские боги, даже такая этнографическая. Вы приезжаете, у вас есть возможность отведать национальной кухни, вот здесь замечательный стенд есть. Можно посетить экологическую экспедицию. Вот детям очень интересно летом, например, или в период каникул, специально отвозят на такой кордон, где нет электричества. Ну, правда, есть аккумуляторы для того, чтобы заряжать необходимые теперь телефоны, как мы без них раньше обходились, непонятно только. И вот этот вид отдыха и учебы очень востребован у тех, кто занимается экологией. Даже москвичи приезжают в заповедник, так что и вам, мне кажется, это вполне возможно. Есть туристический потенциал, вот, туристический маршрут выживания в лесу. Есть огромное количество объектов, например, есть кордоны. Кордон Павловский, кордон новенький, чтобы там остаться на празднике. Вы можете воспользоваться этим и приехать с семьей. Есть, допустим, музей природы. Очень интересный, красивый музей, он недавно отреставрирован, и вы можете тоже там побывать. Я могу только вам посоветовать еще посмотреть вот в тот зал, там есть фотографии наших фотографов. Ну а самая изюминка коллекции, это, конечно, наши, но не наши, скажем так. Они куплены заповедником, но на самом деле это экзотические насекомые. Они в Мордовии, не бойтесь, не смотрите на пауков, и уж тем более в Рязанской области вы их не найдете. Пауки, жуки, это все, что было куплено специально для вот такой выставки. И детям это больше всего нравится. Сколько бы я ни показывал эту выставку, всегда почему-то дети сразу устремляются сюда. Кстати, и взрослые.